Здравствуйте, друзья! В этом видео я расскажу вам, как я сделал садовую дорожку из плоского камня. Садовую дорожку из камня я решил проложить здесь. Соединить беседку с отмосткой вокруг дома. Если летом ходить еще терпимо, то вот весной утопаешь в грязи. Дорожку буду делать из природного плоского камня. Название данного камня – лимезит. Толщина 3,5-4 см. Почему выбрал именно такой вариант? Все просто. Не хочу заморачиваться с литьем бетона, городить дорогую дорожку. Лучше сделаю что-то быстро и попроще. И недорого. Тем более эта дорожка не основная, а второстепенная. Не часто эксплуатируется. Для начала взял и разложил камень. Примерно посмотреть, как будет выглядеть дорожка. Чтобы, во-первых, сразу понять вид дорожки и хватит ли мне количества камня на дорожку. Или придется докупить. По задумке должна быть примерно как здесь. Между камнями растет газонная трава. Помимо красивого зеленого ковра, газон укрепит саму дорожку. Теперь снимаю часть плитки, чтобы приступить к работе. Сначала нужно уничтожить сорняки, иначе они не дадут расти газонной траве, а попросту ее заглушат. Сорную растительность убрали, дальше мне понадобится песок. Делаем песчаную подушку. Заодно выравниваем участок под дорожку. Берем лейку и поливаем водой, затем утрамбовываем песок самодельной колотушкой, сделанной из черенка и доски. Поверх насыпаем плодородную почву и выравниваем. Затем укладываем камни. Дальше все просто. Подсыпаем под камень нужное количество почвы, выравниваем камень, пристукиваем резиновым молотком и укладываем камень, выравниваем. Так уже неплохо получается, только немного почвы нужно подсыпать побольше. А то все равно еще как-то плитка внизу. Нужно сравнять вот с этим краем. Нужно сравнять с этим краем. А плитка у меня пока что пониже. Здесь немного сильнее поколотил, камень треснул. Ну ничего, сейчас что-нибудь придумаем, исправим. Сделаем шов просто побольше, тоже пусть газон между швом растет. Выравниваем почву ровным слоем для посева газона. Состав песок и чернозем. Берем семена газонной травы и сеем вручную. Семена заделываем примерно на 1-2 см глубиной, обычными садовыми граблями.
Через 20-30 дней наш газон вырос, заполнил все места между камнями. Получился изумрудный ковер и дорожка из лимезита. Так выглядит мой газон после покоса. Проделанной работой я остался доволен. Благодарю всех за просмотр.